Иван Степанович, какое-то нехорошее у меня предчувствие. И рыбаков не видать. У тебя вообще разрешение есть на ловлю в этих местах? Да не гунди ты, Саныч. Гундит и гундит, гундит и гундит. Всю рыбу уже разгундил. О, смотри, клюет! Клюет! Саныч, помоги! Подсачек возьми. Во-во-во, хорошо. Вот так. Вот это лесик. Не то, что у вас там Как? пираньи. А все равно предчувствие нехорошее. Это все гундит и гундит. Не порть компот, Саныч. У меня тут все схвачено, да, Сергей?